Поєднувати приємне з корисним надзвичайно добре, проте нам це вдається не дуже часто. Міжнародний відеомарафон за 80 у є навколо євро. Якраз такий приклад: поєднання приємного з корисним. Подорожуй Європою і знімай фільми безкоштовно. Проте така розкіш доступна не всім, а лише, а лише трьом командам переможців, і з ними ми сьогодні познайомимося. Але перед тим я пропоную вам переглянути презентаційні відео інших учасників марафону. А, кстати, запомните, перед тем, как совершить прыжок в неизвестность, будьте уверены, что не подмочите свою репутацию. Хе Но эти ребята не боятся отправиться неизвестно куда. Всего лишь вдвоем они объездили мир с целью раскопать истории о людях, поступках и любых объектах, имеющих отношение к Украине. Они подтвердят, что невозможное возможно на примере простых украинцев. Десятки стран, десятки историй и одна съемочная группа, состоящая из двух человек. А -а! Знакомьтесь, переводчик и романтик. Очень интересно. Денис! А также экономист и прагматик. У -у -у, кровать. Олесь! Итак, поиски украинского начинаются. Спокойно дыхайте. Если вы подорожуете с детьми, сначала наденьте маску на себе, а потом на детину. Здравствуйте, меня зовут Таня Стецко, и я училась на дизайнера. Я работаю дизайнером, но я люблю кухню. Кухню кино. Я даже в ней поварилась э, в качестве актрисы. Вот. А еще я люблю путешествовать. Раньше даже лекари назначали путешествия для того, чтобы подлечиться. Да, чтобы люди подлечились. А я просто, когда приезжаю после путешествия, красивее очень. Если еще на это лечение наши херсонские добрые люди дают деньги, то, конечно, хочется поехать. Я передаю тебе слово. Здравствуйте, меня зовут Лена Гудкова. Вот сколотили с Таней команду, я представляю за кадровую часть этой команды. М -м -м. Будем пробовать себя и в путешествиях, и в короткометре. А лучше то и другое без и него. Посмотрим, что у нас получится. 21 березня на календарі понеділок і цей ранок ми зустрічаємо у величезній творчій компанії. З нами в студії організатори відеомарафону за 80-ту є навколо євро Олексій Бетрінов і Леонід Єжуров разом із представниками двох команд переможців Артемом Шоломко та Русланом Бурмістровим. Доброго вам ранку, хлопці. Добрий заступ. От ми переглянули презентації відео тих учасників, які не перемогли, але попередньо почати з чого, мабуть, було б правильно, це все ж таки нагадати про конкурс, де чого він організовувався, про його умови, про вимоги до учасників. Альоні розкажеш да, да. Е, міжнародний mm -hmm. відеомарафон за 80 євро, руки євро шов кілька місяців. За те час команди учасники додавали свої відеопрезентації, презентації, присилали свої фільми. И фильмы, или travel шоу и э, присылали сценарии и маршруты того, как они могут, э, в общем-то, где они будут снимать фильм, и каким этот фильм будет. Все-таки ну, были умовы и вымоги до конкурсантов. Да, да, к сожалению, э, ну, то есть, к радости, что э, принял огромное участие да то есть, это... Сколько было? 33, 33 команды из Украины, э, России. За разных... Одна команда, одна команда... Выезд. Мы называем Херсон Китай. Вот, как раз <с это <с одна из команды победителей. Да, это вот э, Руслан Брумистров. Вот, э, значит, по поводу самого э, видеомарафона. А что еще можно сказать? Собственно, прошел только первый этап. На самом деле это еще не финал. Сейчас команды-победители, это две команды из Херсона, одна команда из Николаева. Вот, Они поедут в Европу и там снимут свои Качественные, крутые работы, роботи і вже э, марафон тим, що они, они презентований херсонскому зрителю. Поїдуть хлопці у Європу. Я думаю, ми почнемо знайомитися із командами. Розкажіть нам трошки про себе, трошки про своїх партнерів по знімальній групі. Давай, Артем, з тебе почнемо. Ну, я займаюся фото-відеозйомкою з 2010 року. Mm -hmm. Досвід є. Uh, да, трошки невеличкі досвід є ще з, Зі школи ще, так. І познайомився зі своїм партнером по команді uh -huh. Миколою ще в університеті. Теж п'ять років тому почали знімати ще відтоді. Потихеньку досвід свій підвищували, почали знімати. 2012. Чим партнер займається? Партнер теж вчився зі мною. На економічному факультеті, а за але зараз ми розійшлися трішки. Він пішов працювати в пенсійних фонд. Але все ж таки дружба і можливість реалізувати себе творчо. У вас знову поєднали в одну команду. Так, так, і, звісно, по... так. і це поєднання виявилося досить успішним. Це другий конкурс, в якому ми приймаємо участь. До цього ми знімали лише для себе такі короткометражні фільми. А от цей марафон це другий конкурс. Ми і перемогли в цьому конкурсі. А ви Херсонці? Так, з Херсон. Ну я з області, Херсонської області. З Ростовського району. І Микола, мій партнер, теж не з Херсон. Ну, не вроджений з Херсон. Uh -huh. ну, переходимо ми до другої команди, Руслана, розказуй. Китай Херсон. Uh, ну, ми так шутимо. Китай, провінція Херсона. У uh -huh. <laughs> uh, нас в команді двоє, так вийшло звичайним образом, що ми браті uh, втори <laughs> учасник да, Артур Бурмістров. Uh, на першому етапі. в основном как бы заслуга в победе все-таки его, потому что работу снимал он и монтировал ее тоже он. Моя заслуга больше, я так считаю, в том, что я его втянул в, это, в это дело, то есть в само видеопроизводство. Вот, потому что ну, когда-то, нам ну, несколько лет назад, скажем так, он еще даже представить не мог, что будет заниматься этим. Чем хлопцы, браты, занимаются, типа, всегда на а, Видеосъемка, то есть я снимаю Міроприяття, свадьби, корпоративи, угу. то рекламні ролики. Артур более занимается, то займається, тобто якісь там презентації, проморолики, які маєте досвід відео. Опит відеосйомки теж є в цьому как бы і работаем, і розвиваємося, і плани на будущее теж зв'язані з відео. Познайомились ми з двома командами. Я думаю, що Олексій, можна вас попросити презентувати нам третю команду, звідки чим займається, є досвід відеозйомок чи немає. Это у нас третья команда девочки из Николаева. Рыжки, девчата. Да, девчата. Студентка, одна студентка Анастасия, и вторая девочка Екатерина. Они познакомились, кстати, на как раз таки. На фоні цього конкурсу. Списали тобто кошти. дівчата тут у вас ще я так трошки повернусь назад. У вас одна з умов була, що не обов'язково бути професіоналом, а можна а, навіть бути любителем. І до того ж, можна не просто сформувати команду, а можна подати заявку як частинка команди, а іншу частинку тобі організатори підберуть. Так Ось ці дівчата вони подавали окремо заяву? Чи все ж таки в місті разом? Місці подавали, вони самі себе знайшли через соцсети, по-моєму, і. Образовали команду и, в общем-то... Ну и важно, речи. что это первый фильм, собственно, то есть вот первый О, фильм и уже... О, на аматоры, то есть да. у нас есть, скажем так, две команды таких профессиональных, своих, так. и да. у нас есть аматоры. Да. Скажите, было два метода оценивания Робита? познаем ты нас, мы это мы а, оценивания. Творческую сторону работы оценивали сами участники uh -huh. путем голосования, то есть мы там вообще не вмешивались как, как организаторы, то есть это все было объективно, сами ребята оценивали то, что сняли их, так скажем, коллеги, конкуренты. Uh -huh. а мы же только оценивали а, ту часть, которые те те правила, которые должны были быть выполнены необходимые условия. Это не больше, трех, не больше двух дней э, в каждом городе и от трех до пяти европейских городов э, uh -huh. э, посещения. В принципе, все вот эти правила. Ну, я знаю, цель. что был у вас запрошенный есть статусный, який теж uh -huh. uh -huh. Кинорежиссер, кинорежиссер э, Дмитрий Тяжлов, э, один из э, авторов э, киноальманаха «Открытый доступ», который в свое время очень громко прозвучал э, в Украине из того, что срывали его показы, значит, да, Дмитрий Тяжлов оценивал наши работы, но получилась такая ситуация, что те, те команды, которых он отобрал, вот, ну то есть у нас была изначально такая система, что две команды мы отбираем по мнению профессионала киноиндустрии угу. и одна команда выбирается по, гамбургскому по голосованию. Счету. Да, вот, но получилось так, что те команды, которые Дмитрий Тяжлов отобрал, они не выполнили часть заданий. Вот. то есть, ну, в смысле, они задания выполнили, но выполнили их не Но не все умовы совпадали. И я думаю, в этом как раз и полягала складность визначить можете, так? Ну, на самом деле, каждый раз, как бы, ну, и, там, и, собственно, и по мнению э, профессионала, и по мнению гамбургского счета, каждый раз было как бы обидно, когда команда имела все шансы победить. Ну, да. Все шансы. Вот, но допустили какие-то ошибки, ну, но... Ну, это смешно, снять фильм, да, и... Как, и и, ну, и по помолку в маршруте. Да, там делать 15 минут, а допустили ошибку. При том, что правила были достаточно, э, ну, они небольшие, то есть там одна страница 4 <laughs> вот Я все. думаю, еще на майбутне, на наступные роки все-таки будут обраховывать эти элементы. Хочу повернуться до участники и узнать про ваши маршруты, куда поедет команда. Артем. Ну, мы начинаем, Артем, Артем. Артем, все Так, ми розпочинаємо свій маршрут з Угорщини, потім з Будапешту, зі столиці uh -huh. Угорщини. Потім ми направляємося до Мілану. Там ми навіть не ночуємо. Знімаємо весь знімаємо день, день. Весь день так зранку приїжджаємо і ввечері від'їжджаємо і до Берліну. Три. У вашій команді три міста. А з Берліну, Ні. потім да, до столиці Євросоюзу, до міста Брюссель, Ще там в Брюсселі знімаємо. І 3. потім повертаємося в Будапешт. П'ять, Чотири чотири міста uh -huh. рідно. Uh -huh. Так, в одне що у нас вже початкове, що е, кінцеве місто у нас Будапешт. Тобто чотири uh -huh. міста, але. Але тобто, через те, що ви не помни будете там дві ночі, так можна повернутися в нього буде? Ні, ні, це одна з умов була у організаторів, що повернутися е, в те так, місто так, з якого Так, щоб не залишатися, наприклад, там у як було, як пам'ятаю у Ліверпулі, чи де одна uh -huh. з команд. Uh -huh. так? Одна з команд uh, просто вирішила і, <laughs> <laughs> і судити з маршруту. Ага. Так. досвід скажи, є чи був подорожувати до цього моменту? Е, так, до цього моменту найдалі не про, про Україну в, в Карпатах і все в Карпатах. Так, за, за межами України ще ні? Ще не а партнер по команді теж, Микола, теж Теж не, не був? так. Ми от, недавно зробили лише закордонні паспорти і сподіваємося, що здійсниться вже наша мрія. От побуваємо, побачимо на власне. Ну я очі. думаю, якщо Олексій тут зараз присутній. то я думаю, он точно вам гарантирует <laughs> еще, <laughs> еще выпуска, что он полетает по Европе, так? Скажи, Руслан, куда вы едете? У нас в маршруте три города, и хотим их показать в совершенно разных стилях. Начинаем мы с близкой нам по менталитету Варшавы, uh -huh. но уже европейского города. Вот Затем едем уже в настоящий европейский полностью город Брюссель, и затем заканчиваем... Такой взрывной эмоциональной Барселой, Барселоны Барселоны ну, брат брата, я Варшава. знаю подорожевал. да брат путешествует а э, ты ну, он в основном у меня Турция Китай вот э, азиатское направление э, я в Европе был не один раз э, ну, как бы, с туристическими целями э, угу. вот в таком вот направлении ну, художественном это будет первая поездка Алексей сколько обидуются маршруты расскажите нам каждой команды но ну, мы еще бюджет не подсчитывали. Не подсчитывали. <клес> Нет, поэтому сейчас все сложно сказать, это уже будет э, дальше. Цена билетов э, примерно есть, указана э, в маршрутах. Вклалась каждая команда а в вот эту сумму 80 Да, Да, хранить. очень ребята подошли творчески, очень креативно и вложились даже. Есть даже из, вот, маршрут за 54 евро, это, кстати, Николаевские девочки. Угу. Э, 80 евро ровно и 64 тут в долларах. Uh -huh. то есть, очень даже бюджетные перелеты, молодцы ребята очень. Ален, ты сейчас хотел задать А, ну да, я просто хотел э, дополнить, что просто еще э, как бы неизвестно до конца, то есть сколько там будет потрачено э, на питание, на проживание, то есть вот в, в, в эти, uh -huh. эти расходы еще неизвестны да, точно. А Маршрути да. по маршрутину трошки ми познайомилися із нашими переможцями першого етапу. Зараз я нашим телеглядачам пропоную переглянути ті відеороботи, які теж звичайно варті уваги, але вони не перемогли. Фільм Елен Гудіні. Главний роль Татті Багацтво. другая жизнь. Мне всегда нравились магазины поддержанной одежды. Подумать только, в одном зале помещаются сотни, нет, тысячи вещей из разных уголков мира. Тут не увидишь стройных рядов шаблонной одежды. Любая вещь уникальна. В карманах или в сумочке можно обнаружить неожиданные предметы, как будто это привет от бывшего хозяина. В этом магазине встречаются, казалось бы, несовместимые культуры и стили. Поиск нужной вещицы всегда превращается в увлекательное путешествие, которое преподносит невероятные сюрпризы. Каждая платье или аксессуар таит в себе неповторимую историю, другую жизнь. She's дорогая, у меня для тебя да, кое-что есть. Така своєрідна казка ось була в останній відеороботі, що є літак до Парижа, який відлітає з Херсона. Ми поставили лише частинку невеличку до цього дві роботи. Ми переглянули повністю, а от третю роботу ми лише невеличку частинку взяли. Льоні, я впевнена, що ти нам поясниш, хто автор. Автори це Ліза Постол і как Щербіма. да, якраз о том, що когда-то. лоукосты не только в Украине появятся, но ну, лоукосты это такие авиаперевозчики, которые достаточно недорого могут перемещать нас угу. вот, по Европе. Вот, к сожалению, до сих пор лоукосты очень медленно входят в Украину, но я думаю, об этом может сказать Алексей. А расскажите немножко про такую как лоукосты. Что это такое? Это компания, которая занимается бюджетными авиаперевозками достаточно популярное направление в общем-то не только в европе а по всему миру только в украине но слабо представлено я сам на своем опыте уже летал несколько раз с и у меня даже был да, из прибалтики в голландию летел за 9 евро всего mm -hmm. билет такой был ну а так обычно там 12 15 евро но даже вот ребята показали опять же составление своими маршрутами что в общем Ну, 10-15 по Європі. Я думаю, що час цю помилку, скажімо так, виправить. Ми будемо сподіватися, що локоти стануть більш популярними. Льоня, останне останнє запитання У мене буде до тебе. Скажи, будь ласка, зняті фільми популяризуватимуться якось далі? На які конкурси, можливо, їх відправлятимуть? Uh, ну, в общем-то, якщо перші роботи, які были зняти в Херсоні, це. Это... в первую очередь была ориентация на то, что на интернет, вот, э, потому что, э, собственно, на интернет и на самих участников, uh -huh. чтобы, э, как бы, это одно из заданий было, чтобы каждый участник марафона посмотрел все работы э, своих э, ну, конкурентов. Конкурент. Это наверное, сильно сказано, ну, в смысле не сильно, а, ну, это как-то как-то капиталистически так сильно, ну э, не конкуренты, а ну, соперники, может быть, по спортивному. Uh -huh. <laughs> вот. а, а с работами, которые в Европе, мы постараемся, есть, в общем-то, постараемся да, их дальше продвигать а, через фестивали украинские а, и в интернет в том числе. Ну що ж, хлопці, я вам дякую за сьогоднішню розмову. І я нашим телеглядачам нагадую, що з нами сьогодні в студії були організатори відеомарафону за 80 умовних одиниць навколо євро. Леонід Єжуров, Олексій Бедринов а разом із представниками двох команд переможців Артемом Шоломко та Русланом Бурмістром. Хорошого вам дня! І я чекаю вас у цій студії вже з готовими відеороботами.